Всем привет, в эфире Panzer Apostle, и сегодняшняя проповедь будет про легендарный грузовик ГАЗ-66. Одним из самых известных автомобилей, созданных в нашей стране, является ГАЗ-66 из-за двух шестерок в своем обозначении, получивший среди шоферов прозвище «Шишига». Этот грузовик сочетал высокую проходимость, простоту конструкции и универсальность, заслужив признание как в армии, так и в гражданской сфере. Разработка этой полноприводной машины грузоподъемностью 2 тонны, предназначавшейся прежде всего для вооруженных сил, началась в 1950-х годах на Горьковском автомобильном заводе «ГАЗ». Главной задачей конструкторов было создать компактный, но мощный грузовик, способный преодолевать самые сложные участки бездорожья. В те годы в советской армии имелся двухосный полноприводный грузовик ГАЗ-66 капотной компоновки с двигателем мощностью 70 лошадиных сил. Смещение же на новом грузовике кабины водителя над мотором позволило более рационально использовать высвободившиеся объемы. Для осмотра двигателя кабина была выполнена откидывающейся на шарнирах вперед. При этом значительно улучшился обзор с места водителя. Хотя изогнутый рычаг коробки переключения передач, расположенный справа сзади от водителя, вызывал некоторые неудобства при переключении передач. Так как теперь в кабине между двумя сиденьями выступал кожух двигателя, для отдыха водителя предусмотрели съемную подвесную брезентовую койку, напоминающую гамак. А еще ГАЗ-66 получил гидроусилитель рулевого управления. Уже самые первые опытные образцы, которые вышли на испытания в 1957 году, продемонстрировали высокую проходимость, которая обеспечивалась новым более мощным 115-сильным двигателем, большим дорожным просветом, равномерным распределением веса загруженной машины по обоим осям, а также регулируемым давлением в шинах. Для подкачки шин был установлен компрессор с приводом от двигателя. На бездорожье можно было стравить часть воздуха, и благодаря увеличившейся площади опоры полуспущенных шин снижалось давление машины на грунт. В итоге получился автомобиль, отличающийся компактностью, легкостью управления, достаточной устойчивостью на шоссе и на бездорожье, а также самой высокой на тот момент проходимостью. Серийное производство этих грузовиков началось в 1964 году. Отдельно нужно сказать об авиадесантируемых автомобилях ГАЗ-66Б, выпускавшихся со второй половины 60-х годов. В советских ВДВ они служили для перевозки личного состава, буксировки легких орудий и установки различных типов кузовов, а также были приспособлены к транспортировке на военно-транспортных самолетах и десантированию как посадочным, так и парашютным способом с использованием специальных парашютно-десантных платформ. Тогда же на шасси ГАЗ-66 начали устанавливать специальные войсковые кузова-фургоны. Они назывались КУНГ – кузов универсальный нормальных габаритов, различных видов и конструкций, облегченные каркасно-деревянные, дерево-металлические, а затем и бескаркасные кузова с панелями из трехслойного пенопласта и металлической обшивкой. Кузова типа КУНГ выпускались разных размеров с разным количеством и расположением окон, дверей и люков. А еще на базе ГАЗ-66 с удлиненной рамой на ряде предприятий выпускались автобусы повышенной проходимости. Поверх шасси устанавливался каркасно-металлический кузов вагонного типа. Интересно, что на автобусе 38 АС запасное колесо располагалось вертикально перед радиатором двигателя. Из-за столь своеобразного расположения запасного колеса этот автобус получил характерный выступ перед кабиной. Последний ГАЗ-66 был собран 1 июля 1999 года. В общей сложности эти грузовики были изготовлены в количестве 966 тысяч экземпляров. Постепенно в российской армии ГАЗ-66 сменил полноприводный грузовик ГАЗ-3308 «Садко» с дизельным двигателем и грузоподъемностью 2,5 тонны. А вот гражданские ГАЗ-66, которые ассоциируются с надежностью, выносливостью и способностью работать в самых экстремальных условиях, еще часто можно встретить на дорогах общего пользования. Для многих этот грузовик стал символом отечественной инженерной мысли и до сих пор вызывает уважение. Спасибо за просмотр.